Уважаемые работники Ижмаша, шановные противники я приехал в Киев сегодня утром, чтобы поддержать вашу борьбу. Наш профсоюзах из братьев пока еще небольшой. Привет, Киевлян! Привет там! всем от наших побратимов по профсоюзной борьбе во многих городах Украины. Наш профсоюз из Прати уже перешел э, рубежи Киева, Днепропетровска. На В прошлом месяце нас поддержали шахтеры города Новолынска Я хочу сказать вам, что 75 шахтера шахты Бужанская вступили в наш профсоюз из Прати. И я позвонил им, им вчера вечером, и они просили передать их. Шахтерские слова поддержки Борьбе, Южва, поблагодарим наших братьев с Волыни. Доброе утро, уважаемые друзья. На завиле Ищенко Андрей. Я приехал к вам из Одессы. От нашего профсоюза независимого заходят, выразить солидарную поддержку вашей борьбе, к тому, что вы мирно, спокойно, целенаправленно обставите свои брать. Не интересы партии, а интересы каждого из вас лично. Только на такой борьбе может быть построена ну, вообще жизнь человека, поскольку человек создан для того, чтобы жить для себя прежде всего, для своих близких. Сегодня каждый из вас, мы видим, из-за проблем на предприятии, связанных с задержкой выплаты зарплаты, не может обеспечить потребности своим близким. И то, что вы сегодня выходите на эту борьбу, то, что мы спокойно, мирно, целенаправленно отставаем свои интересы, это очень хорошо. Ведь последние 25 лет власть пыталась разделить каждого из нас. Пыталась не давать нам создавать солидарность, проявлять солидарность друг с И хочу поддержать ваше требования, законное требование, которое обеспечено всеми законодательными актами Украины. Значит, требования, выплаты зарплаты. Зарплату на бочку! Зарплату на, на бочку! бочку. ЗАРПЛАТУ! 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 Голоса Зарплату! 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 директор департаменту інформаційної діяльності і комунікацій громад. Голови обласної адміністрації зараз немає в споруді. Він у Києві, на раді регіону. Петр Олексійович, ми граждані України, роботники ГПП. митинга. Обращаемся к вам, к гаранту наших конституционных прав и наших гражданских прав, гарантированных в декларациях о прав человека. Мы обращаем ваше внимание на то, что в Украине даже после победы революции достоинства продолжается практика прошлого антинародного режима, когда э, было на, на практике принято не, не выплачивать работников заработную плату под любым предлогом. И за это никто не нес реальное наказание. Большинство граждан Украины Живут не на дивиденды, не на проценты от банковских платов, не на взятках, а от зарплаты до зарплаты. На свои честно заработные и очень низкие по сравнению с, с, с Европой заработные платы. И невыплата своевременной заработной платы ставит под угрозу жизни, здоровья, благополучия членов семьи и работников. Мы обращаем ваше внимание на то, что государственном предприятии ПО Южный машиностроительный завод имени Макара задолженность по заработной плате у... Уже пять месяцев э, в размере пятимесячные зарплаты. Прокуратура области, Днепроведовская областная администрация имеет полную информацию по этим проблемам после обращения трудящихся в эти органы. Мы, граждане Украины, хотим жить в стране, где, как во всем цивилизованном мире, соблюдаются права человека. Надеемся, что вы сможете принять быстрые, эффективные и законные меры для восстановления наших прав, изложенных выше.